Сергей Завальников, план премьер за Первый традиционный вопрос, как ориентируйте сегодняшнюю игру? Ну, характерная игра для нас получилась, что мы не справились индивидуально в защите. Это был залог успеха Черкас, поэтому здесь проблемы у нас получились со Свонсоном, доставил много проблем. И Яковлев на подборе в нападении. Вот эти две ключевые фигуры, которые, я считаю, переломили игру. Вот. Поэтому, конечно, желание, домашняя поддержка в сегодняшней в сегодняшней игре для Черкас это был праздник для города. относительно вашей команды у нее была вообще сегодня мотивация мотивация была была установка что сохранить турнирное положение и мотивация все это просто есть претензии к некоторым игрокам